из того, что вот самого лучшего у нас в совместной такой жизни с Таней Маталиной, это, как я вспоминаю все время, это был фестиваль в Коломенском, первый фестиваль в Коломенском в 2003 году, как я помню. И это вот не забудется. И Наташа вот сейчас закончила свое выступление песней «Все будет хорошо». И мне вот захотелось вам прочитать и Тане. Таня, я тебя поздравляю. И вот это, чтобы ты вот жила с этим тоже самовнушением, все будет хорошо. И, конечно, все будет хорошо. А я тебе прочитаю вот баллада о предчувствии. Я ее редко читаю, но сейчас что-то вот захотелось. Ну, я думаю, предчувствует ветер птица, топорщится птичьи перья, и ветру угодно сбыться наперекор безверию, наперекор прогнозам и вопреки расчетам, предчувствие как занозу под сердце вонзает кто-то. Заспорит оно с тоскою, изменит мечты и будни, и времени для покоя уже у тебя не будет. Земля предчувствует травы, дороги, следы, деревья, луга, отвагу отдаву и будущее хотелья. Чувствует солнце, горы, предчувствие к лучам, верш причастны к лучам вершины. Любовь предчувствует ссоры, беспечные, без причины. Так дождь предчувствует тучи, в их тяжести неизбывная скрывается неминучий восторг молодого ливня. Предчувствует море и реки, предчувствует берег, волны предчувствия по прищуренным Божьи веки, и взгляд его тайный полный, он сеет предчувствие зерна средь наших плавных пустынь. До срока молчит упорно зерно